хотела бы про ваше життя, как проходит ваш О, день, чем вы снидаете, занимаетесь спортом. О боже, такое очень неожиданный такой вопрос. Просыпаюсь я обычно рано, часов 5 пол обычно я просыпаюсь, потому что опять-таки в офисах у нас начинаются отправки, с угу. 5 утра ребята приходят на работу и пикают уже эти камеры, там может, датчики, это я всегда как бы просыпаюсь. Mm -hmm. Ну, как бы потом, смотря в в городе, я просыпаюсь. Если, допустим, я в городе, где я сейчас я просто много езжу, то есть между офисами Киев, Днепр, Харьков, Одесса. Спортом, пока, к сожалению, ну, теннис большой играю, если как бы есть время, если есть возможность. Можно бы хотите. В основном, это все работа. У меня как бы работа занимает большее больше mm -hmm. количество времени. Я как бы очень вовлечен в этот процесс. Я пытаюсь его, может быть, даже где-то и лишнее контролировать на каждом этапе. Но, как бы, семья за этого, может быть, страдает, может, поэтому у меня как-то там... Поэтому... В основном просыпаюсь с 5 утра, и там до 11 вечера я все время в процессе посылки, посылки.